Всем привет! И сейчас я тут около одного подъезда видел 3 кошек. Они за мной, я сок пошел купил, они за мной все бегали. Я думаю, что они кушать хотят, поэтому я сейчас иду к тому подъезду их кормить. В общем, все, ребят, вот миссия выполнена. Я их покормил. Сразу все сбежались, хотя их было меньше, когда они просили меня. Вот. Ну, впрочем, все. Всем пока.